Якутия и сегодня остается страной охотников и оленеводов. Но давно уже не экзотика тайги и тундры определяет ее лицо. На севере вершина полярной ночи. Значит, приближается Новый год. С Новым годом, Леночка! С Новым годом, Якутия! Будете говорить с Иркутском? Александр Васильевич, как у вас дела? Здравствуйте. У нас, в общем-то, идет хорошо. А несмотря на то, что в конце нынешнего года, как раз при новогодние дни, условия на севере у нас были довольно-таки... А на севере, в Якутии, в предновогодние дни бушевала пурга. Точно решила устроить экзамен оленеводам. Почти 30 лет неподалеку от полюса холода пасет своих оленей Василий Николаевич Никитин. 30 лет ордена Ленина и Красного Знамени украсили грудь оленевода. Сколько раз за эти годы обошел он со стадом родные Сакырырские горы. Нынче особенно удачно. Такого прироста молодняка, такой сохранности стада раньше не было. Успех рождает удовлетворение. Удовлетворение рождает праздник. Так говорят старики-якуты. От Иркутска до якутского поселка Харьелах, что находится за полярным кругом, 1000 километров. Но и сюда вовремя поспели новогодние вести. В семье Николая Михайловича Николаева двойная радость. В канун праздника он, молодой оленевод, награжден орденом Знак почета. А его бригада признана лучшей в совхозе Оленёкской. Всю бригаду ждут сегодня Николаевы себе на пельмени. Чай из топленого льда. Такой напиток бывает только здесь, на севере. Не полярная ночь, ни 50-градусный мороз не остудит новогоднего веселья.